Кірограші на вас знову вітає ранкова кава, і ви не повірите, до нас знову прийшли гості. Гості з музичного світу. Я з приємністю представляю вам Костянтина, учителя, доцента Санкт Петербурзької академії театрального мистецтва, Ольгу Скорбящинську, доцента Санкт-Петербургської консерваторії та Олександра Полячка, директора Кіровоградського музею імені Кароля Шимановського. Доброго вам ранку, Добре друзі! Доброго ранку з приїздом. З приїздом. ради вас у нас в нашій студії. Нам що ви всі собственно приймаєте активніше участь в 11 музыкальном фестивале имени Короля Шимановского. Шимановского. Знаковое событие не только для Кировоградской области, но и для всего музыкального мира, безусловно, и ваше присутствие здесь это подтверждает. А, собственно, несколько слов расскажите о том, как все проходит. Александр Иванович, наверное, вы давайте начнете, да, будете запивал таким, да, с 27 Добрый. сентября, по-моему, все да, стало. Так, с 27 вересня был У -у -у. такой концерт, который Видразу был Одної з однієї з кульмінацій фестивалю цьогорічного це родзинка пов'язана з виконанням на двох роялях весни священної стравінського твору, який прозвучав вперше в Парижі рівно 100 років тому. І дякуючи тому, що у нас в музичному училищі з'явилися два чудових інструмента, суперінструмента, ми тепер можемо влаштовувати такі концерти. Раніше просто такої можливості немає. А якщо ще сказати, що приїхали до нас музиканти такого європейського рівня, які гастролюють по всьому світу і їхнє мистецтво вражає. А разом з ними ще приїхав фольклорний ансамбль з Києва, який доповнив цю програму і показав зв'язки Стравінського з фольклором. Ну то уявіть собі, що це був за концерт. А й не дивно, що зал був ще не заповнений. Музичне училище, де це відбувалось. Так ну це старт такої системи так. 27 сентября. Так, так ну ми ж двіжимося далі по програмі фестивалі. цьому та то не ні заканчиваються. У нас далі були виступи. З, Мо... з Моцартівського міста із університету Моцартеум у Зальцбурзі, професора тамтешнього університету, правда, російського походження Надії Рубаненко з українським прізвищем. І у нас був концерт сольний одного з учасників е, концерту, про який я вже говорив, Павла Райкеруса з Петербургу. Ці музиканти приїхали до нас з Петербургу, як і наші сьогоднішні гості. Зараз у нас. Стриває вчора. Був перший день. Сьогодні другий. наукова конференція до 150-річчя нашого видатного земляка уродженця Єлизаветграда Фелікса Блюменфельда, а завершиться фестиваль виступами англійського піаніста Джонатана Павла, який буде у нас 9-10 жовтня. Так, ну прекрасно, Леночка, информационно. Вот, да, это однозначно, но вот у меня, знаете, такой каверзный э, вопрос личного характера. Александр Иванович, как вам удается сюда всех заманивать? Вы знаете, личный вопрос. Я понимаю, что всех секретов вы не откроете. Приворот. Я уверен, что спецслужбы тут тоже не участвуют. Ну, то есть, знаете, мы уже не первый год с вами встречаемся, и всегда такие гости у нас в Кировограде, которые, ну, просто, вы знаете, ну, вот если бы мы не видели, мы бы не поверили, например, однозначно. Если бы мы вас не знали, Александр, поэтому... Тому значить ну. таємниця полягає в тому, що років сто тому в нашому місті були такі видатні mm -hmm. особи, які як магніт притягують mm -hmm. сюди з усього світу цікавих людей. Власне, не заради мене, а заради Шебадовського, Нейгауза, Блюменфельда і інших наших видатних особистостей сюди приїздять люди і цікавляться нами. Мені залишається тільки знаєте, бути таким зв'язок модератором, і я щасливий, що з минулого року. Ми тісно співпрацюємо uh -huh. власне з Костянтином uh -huh. учителем, який між іншим, з Кривого Рогу, і тому uh -huh. йому теж болить. А Шимановські пов'язують Єлизаветград з кривим рогом, оскільки директором там копалень в Кривому Розі був дядько композитора. композиторарного uh заводу. -huh. Так. Прекрасно. Вот Константин и Откуда получился. вы знаете украинский из язык? язык. Вы знаете ну, не треба было так одразу открывать все. Треба сделать сюрприз. Да, да, Оксана, ну что вы, да? Интригу. Интригу какую-то. Не получилось. Но зато получилось сотрудничество. Я считаю, что получилось. Да, сотрудничество получилось. Мы как-то приехали вот с Ольгой и с, по-моему, дочкой или еще без дочки. Мы приехали... Кировоград. А вы знаете, действительно, ну, от Кировограда до Криворога километров 110, наверное. <как> да, ну, вот я в Кривомроге прожил, собственно, 19 лет и, и 26 лет в, в, в Петербурге. И, и, и вот ни разу я не был в Кировограде, так получилось. Mm -hmm. И это вообще давней было моей мечтой до какого-то позапрошлого года. Вот когда вот благодаря Ольге и разным контактам в мире музыки, понимаете, вообще музыкальный мир он тесный, как деревенька, как местечко. Все друг друга знают, да. Там причем неожиданные какие-то очень вещи, да. Там вот едешь в Амстердам, передай вот это вот, откуда ты его знаешь? Да, ну как, ну как? Мы хабаровские там вместе. Там. Очень очень много таких смешных вещей. Вот, но дело в том, что действительно Кировоград или Советград это музыкальная метрополия. И вот, может быть, местные жители не очень хорошо это понимают. Дело не, не только в том, что здесь жили Нейгаус, и, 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 и Neegauss, Работали, творили и, опять Blumenfeld, же. ди, да? и Шимановские, и, и, кстати говоря, очень многие другие люди там Гольдфельд, ну и выдающиеся музыканты. Но дело в том, что они создали... Образ этого города, mm -hmm. и не только через музыку и музыкальную педагогику, но и они все были пишущие люди. Понимаете? Поэтому вот этот Елиса Витград, как образ некого утерянного рая, потому что все они покинули его. Да, и все они оказались в, в Москве, в Петербурге, в, в Варшаве, в, в Швейцарии. Вот это э, какой-то такой очень магический объект для музыкантов. И действительно, музыканты сюда приезжают не, не для того, чтобы там увековечить там память, да, потому что очень хочется посмотреть где-то где место, да, да прикоснуться к, к тому месту, где где находился Карл шибановский где находился Нейгаус, и опять-таки э, тут еще ведь есть вторая вещь, не, не просто они здесь жили. Да, они э, зафиксировали очень многие вещи, которые здесь были да, э, И я хочу сказать, что вот фестиваль, который мы проводим в Кривом Роге Он называется «Гений места» Мы имеем в виду, ну вот прошлогодний фестиваль, он был как раз посвящен юбилею короля Шимановского и композиторов, которые на него повлияли. Клод Дебюсси, Александра Скрябина. Вот действительно у места есть гений, некий дух-охранитель. Вы знаете, я совершенно не к месту, конечно. Вчера я хотел это сказать. А скажу сегодня. Ну Вы, наверное, читали стихотворение Иосифа Бродского. Так мало стало греков в Петербурге, что мы сломали греческую церковь. Там, собственно, вот такой сюжет, связано с тем, что когда снесли эту греческую церковь, если большой концерт на Октябрьский, то собака, она все равно приходит в тот садик, который остался на то время еще на этом месте, да. Вот собака, она чувствует запах, mm -hmm. да. Вот и если да. говорить Музыкант об эстафете поколений, да? пишет поэт, Да, и если говорить и об эстафете поколений, пишет Бродский. Я верю только в эту эстафету, mm -hmm. да? то есть в эстафету, в эстафету запаха, вот. И к сожалению, вот. Ну, в очень многих местах ничего не осталось, а в очень многих местах что-то осталось. А здесь мы имеем дело с, с таким очень отчетливым стремлением к тому, чтобы возродить то, что осталось. Потому что вот, музей Шамановского — это, в общем, ну, то место, которое должно быть возрождено, которое должно вернуться в Елисаветград. И тут совершенно даже не может быть разговоров про, про то, нужно ли это жителям этого города, а разговор должен быть про то, что это нужно Европе вообще. Всем людям, всем музыкантам, да? всем людям, которые связанные с польской культурой, с украинской культурой, да с музыкальной культурой, наверное, в целом не только тоже. с музыкальной, это гораздо шире, потому что, понимаете, это я еще раз хочу сказать, для музыкантов это метрополия, да, точно так же, как для музыкантов там метрополия это Одесса, потому что Одесса это школа Столярского. потому что Гилельс, потому что, эм, <как> потому что Рихтер, потому что понимаете, ну, опять же, то есть, там есть, да. свои, свои, есть свои законы, да, и э, в этом смысле или Совеград он совершенно не провинциальное место занимает. Оля, скажи что-нибудь, а то я все время разговариваю, разговариваю. Я тоже, да, хотела бы вас попросить, скажите же что-нибудь, тоже вы. Ну, очень часто случайности нас приводят в такие места. Вот я совершенно случайно познакомилась с замечательным музыковедом из Киева, Еленой Корчевой, которая сказала, а вы знаете Александра Ивановича Полячка из Кировограда, вот вы должны обязательно туда поехать. И Когда так совершенно... вопрос задают, значит, должны знать. Да, да это и... просто нет варианта. Да, и мы приехали сюда и счастливы абсолютно, что оказались здесь, потому что это действительно уникальное место, уникальное музей, который будет создан, и, и то, слушатели, есть книга, совершенно потрясающие слушатели. Да. Вот наши ребята из Петербурга, Павел Райкерус и Петр Лаул никогда не встречали такого горячего приема, да, mm -hmm. такого горячего желания их слушать, как здесь, в Кировограде. И они сказали, что они счастливы и постараются изменить свои гастрольные графики и приехать еще раз сюда. График очень интересный, надо сказать, потому что Лаул только что вернулся из-за рубежа, и потом он там болел. А, а сейчас он программу Криворожскую играет в концертном зале Мариинского театра. Ну, у нас обыкновенно все билеты проданы. Концертный зал Мариинского театра это такой новый зал, угу. вот, который пользуется большой популярностью. Вот, и, и потом он играет. Ну, в общем, это, это довольно сложно в график вот этих музыкантов, вот в частности, вот петь, Пети и такое Лаула Писать да? такое событие, как поездка в, в Украину, а это поездка значит, не только в Кировоград, получается, но надо ехать обязательно в Кривой Рог. Кировоград, таковы вот мои условия, как вот продюсера. Да? А кроме да. того, мы с Александром Ивановичем и со Светланой Концедаловой, и с Петром, и с Павлом, и вот с Надеждой Рубаненко мы позавч... Уже... В воскресенье. В воскресенье, а. да, в воскресенье открыли музей Стравинского в Устилуге. Uh -huh. Вот, это на границе по польско-украинской, где жил Игорь Федорович Стравинский. Там открылся первый в мире государственный музей Игоря Стравинского. Вот, и вот кировоградские музыканты и петербургские музыканты, и там были музыканты и с Валыни. Вот там мы вот счастливы были оказаться. Это как раз пример того, что вот место пусто не бывает. даже вот люди возродили этот музей, и действительно это. Это Поразительное явление просто Прекрасно, что такие вещи происходят Да, вот в нашей жизни Прекрасно, что музыка не просто Вот она живет своей жизнью, да Она просто действительно заставляет очень многих людей Задуматься и о смысле жизни И о том, на самом деле, какой он город, да В котором ты живешь Александр Иванович, вам огромное спасибо За то, что вы спасибо. являетесь двигателем этого прогресса За то, что вы инициируете очень многие такие вещи У нас в Кировограде И призываете представителей других Я стран Я должен сказать, что поблагодарить за помощь Нашу областную администрацию угу. и управление культурой и городской, которая, конечно, без этого нельзя было бы организовать такие масштабные. Когда-то, к сожалению, такой поддержки не было, и было гораздо скромнее. А сейчас, вот безусловно. Удается. И напоследок, просто поскольку мы ограничены, к сожалению, во времени, да, давайте, может быть, вот на такой вопрос еще ответим. А кто кто хочет приходить на концерты, кто хочет слушать музыку, вот где они могут это, собственно, все сделать, да, да, как вот. они могут еще. Куда успеть, поп... да. как, как пройти, куда попасть и так далее. То есть платно, бесплатно, где это? Расскажите в, про площадку. В Кировограде там. остался один такой большой концерт угу. еще есть презентация книги французского музыковеда, который приехал к нам Диди Ван Мура. это камерное мероприятие во второй музыкальной школе завтра в 3 часа дня. А большой концерт вот это Джонатана Паула в музыкальном угу. училище опять же, на прекрасном рояле Стэнвей подаренным играм Крутым, он состоится 9 октября в 6 часов вечера. Все, кто хочет, да. Двадцатый, прийти. Двадцатый, ну, Вход можно. стоит 20 гривен, это да. можно сказать символически. Да. За то, Я что... даже боюсь это переводить в рубли, чтобы не смущать гостей из Петербурга. Да. Хорошо, спасибо вам огромное, вам хороших концертных площадок, вам благодарного зрителя, спасибо вам огромное от всей нашей телерадиокомпании за то, что приезжаете и делаете нашу музыкальную жизнь насыщенной. Да. Спасибо и вам, вам на все доброе. Спасибо, Спасибо, мы двигаемся дальше друзья.